Тьма стучит в унисон 7 сердец, Милайнер. В груди стучит 7 сердец, тело покрыто тьмой. Напротив Изуку стоят. Позади те, кто не предаст. В этом он, Мидория, был уверен. Они вместе сражались, прошли огонь и воду. Иногда буквально, иногда метафорически. Жизнь проверяла и его, и их не раз. И вот, если сейчас 10 заповедей проиграют, это будет конец. Цель всей жизни Изуку и его товарищей никогда не будет достигнута. Фигбук. NetRedFig 12, 512382. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.